В интернете начала появляться информация о том, что за долги по коммунальным услугам можно, могут забрать квартиры. Масло в огонь подлил глава Святошинской райгосадминистрации Киева Илья Сагайдака, который заявил, что киевляне, которые должны за услуги ЖКХ более 10 тысяч гривен, рискуют потерять свое жилье. Мы а, накануне эфира поинтересовались у заместителя главы а, Киевской горгосадминистрации Петра Пантелеева, а, действительно ли такой сценарий грозит должникам, и вот что он нам ответил. Не будуть в місті Києві відбирати квартири за несплату за житлово комунальний послуги. в разі виникнення проблем. Будемо індивідуально підходити до кожної сім'ї, от розробляти м, якийсь шлях для того, щоб разом саме з мешканцями вирішити питання сплати або це реструктуризація заборгованості або інші шляхи, але відбирати однозначно квартири ніхто не буде. Да, но, но слова это всегда слова, Между, а закон это всегда закон. Вот существует в Украине закон об исполнительном производстве, в котором среди прочего сказано, что ЖКХ может подать иск в суд, если у человека сумма долга за коммунальные услуги превышает 10 минимальных зарплат, то есть 12 тысяч 180 гривен. И по идее, если такая вот сумма, то, Кстати. соответственно, человека могут подать в суд, и я так понимаю, затем его Во імущество можна ждать навіть арести? От ми будемо об этом всьому сьогодні. Э, говорити з нашим гостем, адвокатом Денисом Шером. Денис, з добро утра. Добро доброго ранку, пане Денисо, Ну, ось у нас багато різних з цього приводу зрозуміло, що тема ЖКГ вона зібрала дуже багато різних э, чуток і всього іншого. Тому що люди дуже хвилюються. Тому давайте так. у нас буде коротко запитання, відповідь запитання угу. відповідь, щоб ми могли дати людям э, відповідь на всі запитання, які їх хвилюють. І отже, чи правда, що якщо довг э, перевищує дванадцять тисяч гривень, то у людини можуть просто. забрать ей квартиру. Действительно, такая ситуация возможна при определенных обстоятельствах, если у человека ни другого имущества, ни других источников дохода тогда действительно э, квартира арестовывается, продается mm -hmm. с торгов, разница, из разницы погашается долг, а другую часть денег отдают э, хозяину квартиры. Ну вот, дело в том, что мы же платим э, за коммунальные услуги по разным платежкам. То есть э, за воду водоканал, там, условно говоря, за газ, там, э, еще другому предприятию, там, я не знаю, за коммунальное обслуживание третьему. А у меня вопрос. Вот эта вот самая сумма долга, 12 180 гривен, это э, должна быть, ну, для какого-то одного предприятия, такой, не знаю, мы Заходу. Да, все верно. Борщик. Это должно быть решение суда. Mm -hmm. То есть, когда у вас с разными организациями заключен договор, и та или иная организация имеет право обратиться в суд. Если сумма долга больше 10 минимальных заработных плат, может решаться вопрос об аресте имущества и продаже данного имущества с торгов. Но... Вопрос времени и вопрос, насколько юристы должника смогут затянуть процесс или же минимизировать риски, связанные с, ну, с неналожением ареста на квартиру. То есть, я уточняю: вот эти 12 180 гривен я должен задолжать не всем в сумме, а какой-то отдельной организации. По решению суда. По решению суда. Да. у нас нет купания коллективного иска. Если на вас подает это в суд, это или Горводоканал, или теплостанции, которые предоставляют тепло. То есть, и если в решении суда указана эта сумма, вы эту сумму не можете по каким-либо причинам платить и вас нечего взять, кроме квартиры, то тогда будет решаться вопрос об аресте. Но следует иметь в виду, что есть нюансы, по которым эта ситуация невозможна. Но, во-первых, желание. Да, в данном случае, если есть политическая воля, это не делать то, скорее всего, это делать не будут. То есть, если, например, да. в Киевской госадминистрации заявили, что они не станут такой сценарий запускать в жизнь? Ну, то... например, есть какая-то бабушка, которая решила забрать квартиру, бабушка пишет письмо, идет встречаться с мэром, мэр э, звонит в ЖЭК, э, в ЖЭК э, обращается к юристу и говорят о том, что не нужно последнее забирать, потому что в данном случае это обычный долг. И все зависит от э, скажем, организации, которой мы должны, насколько они будут активно принимать участие по взысканию долгов. То есть, схожая ситуация может быть и в ТИСе, дает, например, много детей, а дает мужчину, например, в зоне антитеррористической операции. То есть это тоже какие-то помягчительные обстоятельства. Это политическая воля. Это ничего общего с юридической нормой закона об бесплатном производстве не имеет. Это насколько местные органы власти понимают текущую ситуацию и принимают или иные решения. Кожен, такая ситуация будет вырешиваться окремо по каждому, каждому боргу, а, по каждой квартире. Это, не, это, опять же, политически. Если, скажем, должник сможет достучаться и объяснить ситуацию, по какой причине он не может платить, так. и если его услышат, то да, такой сценарий возможен. То есть автоматически mm -hmm. смягчающих обстоятельств в этом нет? я буквально вчера э, созванивался со своими знакомыми в исполнительной службе. Они говорят, что такая практика есть, она не повальная. Почему? Потому что многие люди пытаются минимизировать риски. Например, если долг меньше этой суммы, погашает какую-то часть, например, долг 15 тысяч, погасили 3 тысячи, и уже 12 тысяч, там больше, меньше той, той, той 10 минимальных заработных плат, арестовать имущество и продать его с торгового не имеет права. Но обращается на самом деле э, жеки в суд не только, когда сумма долга больше 10 минимальных заработных плат обращается и за 1000 гривен и за 2000 гривен то есть это зависит от региона от насколько ЖЭКи в данном случае тоже нужно платить я прошу э, прощения, можно условие? я вот сейчас опишу картину как я ее вижу так средний житель Украины. Вы мне скажете, прав я или не прав. Итак, очень плохо работающие ЖЭКи. Не дозовешься мастера, не добьешься, чтобы тебе починили крышу, чтобы тебе сделали, что они обязаны делать. А в ситуации, когда в стране скачок доллара, проблемы с экономикой, с рабочими местами могут подать на меня в суд, при том, что счет может быть вот, в 12 тысяч набран буквально за несколько месяцев с учетом повышения тарифов. И суд, который на данный момент не прошел еще иллюстрацию, неизвестно, кто там сидит, как судит, в чьих интересах может постановить, что я должен эти деньги, у меня могут отнять квартиру, а я могу надеяться только на политическую волю, которая скажет: но ну, давайте мы у вот этого забирать не будем. Я да. правильно да, понимаю? Вы правильно вы понимаете. Все. И вопрос вот, классно, суда будет правда. очень быстро, потому что это не тот суд, как мы понимаем, что вас вы будут выслушивать вашу позицию. Это называется приказное производство. Да. То mm -hmm. есть юрист Джек обращается в суд без вашего вызова, суд автоматически выносит решение, и если вы уже не согласны с этим, вы имеете право обжаловать. Если же вы, скажем, по какой-то причине даже и не знали, что у вас был суд, то вполне возможно, что вы дождетесь того, что к вам придут и скажут, что ну давайте что-то делать, вот есть решение выселения. Такая ситуация возможна. Но опять же, вопрос, насколько это вероятно, да, в нынешней ситуации, что э, э, будет массовая такая тенденция. То есть Но еще и без предметы. меня все произойти может. К сожалению, в наших нынешних украинских... В украинском правовом государстве, да, такое бывает. А у меня такой вопрос. вот yeah. Кто будет Absolutely. заниматься вопросами непосредственно продажи квартиры? То есть, условно говоря, схема выглядит таким образом, что вот я там задолжал 15 тысяч гривен, у меня арестовали квартиру, выставили ее на аукцион, ее продали с аукциона, погасили из вырученных денег вот этот долг мой перед ЖКХ, остальную сумму, я так понимаю, отдали мне. Yeah. Но вот так этой суммы во многом зависит от того, кто провел аукцион, насколько эффективно осуществил продажу имущества и так далее. А вот с точки зрения процедуры, как это все... Происходит. Кто Дело в том, что действительно происходит оценка, если вы с ней не согласны, вы имеете право ее обжаловать. И в данном случае стоимость юридического сопровождения о защите своего имущества будет, как правило, в размере тех же самых для 10 минимальных заработных плат. Плюс-минус. Uh -huh. Поэтому, если стоит вопрос о 10-15 тысяч гривен, да, то лучше не рисковать, а постараться ну, способ, любым способом или реструктуризировать долг. И даже если мы понимаем, что у нас инфляция в стране, и понимаем, что через 10-12 месяцев эта сумма долга можно будет купить. Ханку хлеба, то вполне возможно, можно не отдавать. Как интересно, но ну -ка. я просто еще действительно пытаюсь понять, потому что, а, то есть, мне, суще, вот, все-таки, это государственная организация, которая занимает, будет продавать мою квартиру в случае чего. Конечно. Ну и, скажем так, частные по организации, которые занимаются оценкой, занимаются организацией торгов, но скажем, официально, да, принимать участие в этом государстве. Вот, кстати, я хотел узнать, а как оценивать мою квартиру будут? Не будет, что придут и скажут, да, да, не, она вся 12 тысяч стоит. Дело Просто том, что вас спрашивать все. не будут, вас поставят перед фактом. Ага. Если вы не согласны с этой оценкой, вы имеете право ее обжаловать. может, если успеете в сроке. Поверхнево него а вот если под час суду появились деньги, и человек может заплатить, то тогда уже ну, перестанут разбираться? Ну, давайте понимать, скажем, украинские реалии. Да, потому что качество работы юристов в ЖЭКе и качество работы исполнительной службы, плюс и качество оказания коммунальных услуг у нас где-то плюс-минус одинаково. Mm -hmm. Поэтому запас времени в среднем будет 3-4, возможно, 5 месяцев до того, как решится вопрос о продаже квартиры, потому что тоже длительная процедура. Mm -hmm. и Исполнительная служба на самом деле не сильно заинтересована это делать. Почему? Потому что они живут с процента. 10% от 15 тысяч гривен, 12, им особо не интересны. А работы, которые нужно вложить, достаточно большой объем работы. И это, скажем так, это будет решаться на самых крайних стадиях. Или действительно есть, скажем так, какой-то заказ, когда очень большая сумма долга, и тогда идут на эти, скажем так, действия, или же это, скажем так, какая-то халатность или там непонимание ситуации со стороны исполнителя, потому что на самом деле взыскать коммунальный долг в нынешних условиях крайне сложно, потому что Действительно, люди, имея такие курс валют и такую сумму, не готовы платить. Но в тот момент какой? Что на самом деле очень часто людей скажем так, разводят наши коммунальные службы, когда сумма долга больше трех лет, и коммунальные службы говорят, давайте мы у вас, у вас, у вас есть 10 лет, вот мы десять да. 10 лет вам насчитаем, реструктуризируем сумму долга на 5 лет, и, пожалуйста, платите. Хотя по решению суда, если они обратятся в суд, максимум, что они получат за последние три года суммы за коммунальные услуги. Mm -hmm. И вот здесь тоже есть свой момент, когда люди соглашаются, понимание того, что ничего не за берут, насчитывают колоссальные суммы там, за 10-15 лет долгов коммунальных по разным причинам. И уже потом по полной программе продают и обращают взыскание на то имущество, которое существует у должника. Но в целом, насколько я понимаю, вот та самая история, когда вы задолжали 12 с небольшим тысяч, а у вас забрали квартиру, продали, а остаток вам вернули, это исключение из правил, нежели тенденция пока. Да, потому что исполнители есть, у них есть чем заняться. И взыскать государственные долги, по большому счету, да, большей части, так и государственные, у них нет интереса. Угу. По разным причинам. Единственное, что, что, что нас защищает, они тоже это не от бюрократии, да? Ну, скажем так, они тоже иллюстрацию не прошли. И просто так работать, э, у них маленькая зарплата. Они не заинтересованы. Взыскать долг в нашей стране очень сложно. Неважно, это государственный долг или частный. Спасибо, Денис. Денис Овчаров расставлял нам точки над «ю» и успокаивал. Спасибо, Спасибо, что нашли время сегодня вот прийти к нам в гости.